Привет всем зрителям канала Домашние самоделки. Сейчас покажу, как можно зажечь огонь с помощью батарейки и фольги. Бывает иногда ситуация, когда не оказывается спичек под рукой, но нужно зажечь костер. Вот сейчас покажу, как это можно сделать. Фольгу я взял двухстороннюю. С одной стороны фольга, с другой бумага. Она будет лучше разгораться. Отрезаем тоненькую полоску. Здесь нужен небольшой изгибчик. В целях безопасности поставлю здесь недалеко импровизированный огнетушитель. Сейчас посмотрим напряжение на батареечке до эксперимента. 1,42 вольт. Также посмотрим на другой. 4,19. Поливаем это немножечко бензином. Берем нашу батареечку, фольгу, прислоняем к одному контакту, ну, естественно, не бумажной стороной. И замыкаем замыкаем плюс-минусом. Ну и, естественно, прижав к костру. Ничего не получается. Видно толстенькое. Вот этот вот потоньше будет. Тоже ничего не происходит. Только фольга такая. Теперь возьмем батареечку побольше. Такая встречается в аккумуляторах шуруповерта. Также накидываем вверх. Оп. Теперь проверим батареечку, насколько она хороша после испытаний. 4,18. Батареечка даже не повредилась абсолютно от замыкания. Так что берите на вооружение. Подписывайтесь на канал, если было интересно. Ставьте лайки, дизлайки. Что хотите, то и ставьте. До новых видео.